Ребят, всем привет. С утра заскочил на заправку заправиться. Вот не сказать, что в Ростове-на-Дону уже совсем нет проблем с топливом, но то, что стало полегче, это факт. Не на каждой заправке, возможно, будет 95-й, но на каждой второй, третьей вы его найдете. Ну и, по крайней мере, с утра очереди либо совсем нет, либо они символически одна-две машины. Вот я сегодня заправился на Т-Бо или Сотом, это была вторая заправка, куда я заскочил. Первая, это был Лукойл, там был только 92-й и ДТ. Я, соответственно, поехал дальше и заправился на Т-Бо или без очереди. Ну, правда, по 110 рублей. Вот, ну, что делать, реалии на текущий момент такие. Всем добра.